комментировать, говорит, что он пьет молочко. Вы шепотом разговариваете, боитесь, что он услышит вас? Да не услышать, я понимаю. Ну, хватит разговаривать. Вот видите, захотел нашел. Придет назад в лес, его мама подойдет, понюхает, скажет, где ты был, что ты пил, где ты такой гадости напился? Вкусный. Я не думаю, что у него мама есть. Знаешь почему? Он сам шел. Он шел раз сам. Нет, так они же, когда уже вырастают, что видят и начинают двигаться, они расширяют территорию. Например, они здесь родились, они начинают вот так вот где-то больше ходить, чуть-чуть больше. Нет, вот именно. Мы с Илюхой это Он не шли. должен с мамой ходить, он уже большой считается. Нет, Уже мы сам. обсмотрели всю территорию, никакого. Они прямо тебе лежат и ждут, пока ты к ним подойдешь. Нет, мы ушли с Илюшей, да? Он на место сел и сидит так просто. Когда мы обратно вернулись, мы для палки. Ёжика на него нету. Юрий бы сейчас тут такую бы истерику устроил. Он когда ежика видит, заходит, Саша. Хочется его сейчас погладить. Не, Илюш, ну он пьет, зачем ты мешаешь? Ну, уже давайте скажем, что он уже не голодный. Ну, скажи, что он может. Что наелся. Он уже домашний. Нет, он не домашний. Он очень хочет, чтобы вы его сейчас в лес отнесли. Не думаю. Ребята, это не игрушка. Посмотри на этот тоненький язычок. Мы к маму забирать. Что ж, Мы к что? маму Слышишь? забирать. Так дедушке в комнату заползет, дедушка ночью в туалет станет на коврик. Блин, это жестко будет. Будет в одну сторону лететь ежик, в другую Сережа с Ильей. И в третью нет. В третью я, наверное. Не, если хотите оставить его до завтра, можно его посадить в тазик. Да. Да, Хочу. молочка ему дать. Нет, молочка ему не Да, дать. хочу. Завтра утром дать молочка. Ну, он уже загнется за ночь, мы пробовали. Сереж, что загнется? Он сейчас уже наелся ему на Это молока. А надо ему еще мяско, типа, знаешь, он же... Какое мясо? Он же жаб едят, они уже... Сережа, иди жабку поймай, мы ее Илюшка, иди найди свою жабку, которую ты выпустил. Илюша ногами не трогает телевизор. Может быть, он сами мультики Не посмотрит? снимай долгие, даже если ты